Залив Баренца море на Кольском. А лодку-то на якорь бросили, да? А? Лодку-то на якорь бросили? Да. Здесь будем высаживаться. Вот Вован гоняет, разогревает квадроцикл. Себя разогревает. Замерз, видно. Здесь парни другие. 2 градуса. 2 градуса, да. И здесь парни, он как эти, разогревает. Он парит. Это он только разогревает его? Да, он разогревает. Нормально. Разогревает квадроцикл. Вован. Быстрови его, может он до дна не достал у меня. У нас еще одна Андрей рыба. у нас Андрей поймал рыбу. Сейчас будем смотреть. Он в заправке курит сигарету и вытаскивает вон ту треску. Смотрите, какая классная. Вот она. О, кит! Белый. Кит! Хо-хо! Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Есть! Есть рыба! Она обиделась. Кидается. Ты глаз закрываешь на курицу. Вот, сидим, порыбачили. Там шерпики с моря поднимаются. Вот шерпики выходят с моря. Едут с рыбалки. Второй идет шерпик.
Шерпы уходят в горы. Вот наша база, где мы живем. Шерпики отдыхают. А там речка в снегах.